Дорогие друзья, добрый день. Начинает наша кабина. Отсохла. Вкладочка снизу. Сейчас сверху доделаю защиту сверху от тепла. Вот из этого материала. Это для огнезащиты. Укладывать плитку и выводить. Значит, добрал я по бокам, потом подобью еще один слой. Значит, как раз пока это все будет сохнуть, когда... Итак, у меня небольшой перерыв обеденный, чтобы деревяшки не испачкались. У меня элементы деревянные, это уже чистовые, помогают мне. Так, ну что, поехали. Короче, хватил на одну сторону. Сейчас я съездил. Добрый вечер. Закончился очередной вот. Основание еще под монтажу плитки. Это уже где-то подсохнет. Все, всем удачи, пока.